Его можно по-разному называть. Я называю это стратегией мышления и реагирования на определенную ситуацию. То есть это совокупность мыслей и поведения, которые у нас возникают в ответ на триггер. Таким триггером может быть например, не самая удачная ситуация на работе. И тогда у нас возникает реакция: Боже, что я сделал, какой я идиот, нужно было поступить по-другому и возникает определенное поведение. например, я начинаю бояться это делать, я боюсь получить помощь, потому что если я идиот, то я не заслуживаю этой помощи. И э, этот паттерн мышления и поведения он очень ну, мешает по жизни. Откуда он берется, у каждого человека по-разному. Но важно понимать, что мы не рождаемся с внутренним голосом, который нам говорит, как мы все неправильно сделали. Что это возникает, конечно, в процессе жизни. И часто внутренний критик говорит голосами, к сожалению, близких нам людей. Это может быть мама, это может быть другой родитель, это может быть учитель в школе, это может быть первый начальник. внутренний критик как таковой не является проблемой. Это один из наших голосов во внутреннем диалоге. И очень часто он говорит ну, совершенно здравые вещи. «Будь осторожен», «Посмотри, нет ли там какой-то проблемы», может, ты здесь немножко самонадеян. Ну, то есть это все здравые вещи, которые нам помогают по жизни. И проблема как раз возникает, когда он, во-первых, орет. То есть это как голос, который заглушает э, другие полезные голоса. Голос поддержки, голос «ты молодец», голос «да, всем трудно, ты тоже сможешь». И вторая проблема – это когда э, мы отдаем ему управление. Ну, соответственно, то есть это один из голосов, а мы начинаем ему верить на 100%. А поэтому нужно с ним поговорить. Не нужно его слушаться и воспринимать его идеи как стопроцентная правда. Всегда нужно его рассмотреть. Но для того, чтобы разговаривать, это должно быть равноправный диалог. То есть, когда кто-то орет, разговаривать с ним очень сложно. Поэтому, если мы снижаем тональность и учим нашего критика говорить вежливо, тише и с расстояния, например, в метр, а он не нас над духом, мы тогда с ним можем это обсудить, что из того, что он говорит и о чем нас предупреждает, сейчас правда, либо сейчас это нерелевантно ситуации. Когда мы можем прислушаться к этому голосу, а когда мы можем сказать спасибо за предупреждение, я считаю, что риск достаточен и я могу пойти в эту ситуацию. Многое, что может сделать человек самостоятельно. То есть ни психотерапия, ни какая-то другая помогающая практика не является а, панацеей. Но в психотерапии есть важный элемент выноса этого разговора вовне. Мы можем услышать, как этот внутренний критик разговаривает с нами. И что с нами происходит в этот момент? Очень часто для этого процесса нужен другой, которому вы доверяете, которому вы сможете прислушаться и увидеть как бы себя немножко со стороны. Потому что главное Проблема, главный ну, первый этап, который можно начинать работать, это увидеть ситуацию как неэффективную, как нездоровую, как не помогающую вам. И для этого э, часто важен другой человек, психотерапевт. Ну, прежде всего, э, психотерапия работает как э, психоэдукация. То есть э, психотерапевт ⁇ это человек, который очень много знает, как устроена психика. И, соответственно, он может, с одной стороны, объяснить, что вот то, что происходит с вами, это нормально, так происходит со многими, что эти внутренние условные голоса, наши паттерны мышления есть у всех, и с ними можно обходиться. То есть, а они не застывшие в бетоне, с ними можно как-то взаимодействовать. Это первый самый важный этап – это психообразование. Второе – это обучение новым эффективным методам взаимодействия с этим внутренним критиком. То есть мы его исследуем, что он вам говорит, в какой ситуации он говорит, помогает ли то, что он вам говорит, или мешает. И здесь важно очень вот этот момент исследования. И третий момент – мы его переобучаем. Если мы переобучаем как его говорить по-другому, а, так чтобы это было вам полезно, так и вас, а, как к этому прислушиваться, а, то есть как на это реагировать, а, воспринимать это как стопроцентную истину или а, взять что-то, прислушаться к его тону, как к совещательному.